Давай, блядь, ёбаный, чё? Чистый. Сбрось где-то до 60, до 5. А, блядь, опять навстречу, нахуй. Вот по этой стороне заебись. Прям вот, блядь, вот 40 можно ехать. 40 и газ держи вот на одном уровне. Прям не... Бля, можно без ручника. Быстро, быстро едешь, быстро, блядь. Давай я тебя на своей прокачу. Да просто привыкнуть надо, я не могу. Ну да, я согласен. Я, ты, блядь, вообще пиздец красавец. Не хуже Влада, ёпта. Блядь, опять какие-то тошнотики, блядь. Быстро очень едешь. Ну, да. Ты начинаешь газ добавлять, и она, если начнет качаться, то по большой дуге, а тебе надо километров 40 ехать и крутить руль туда-сюда, и тогда все получится. А, вот. Понял, да? Да. Газ в одном положении. Да. То есть я, получается, ей давлю на оборот, а ей не надо никуда. А она будет гасить скорость именно за счет того, что поворот, блядь, да. Ну, дрифтит. И со временем ты привыкнешь, у тебя будет амплитуда больше. Не, просто знаешь, что мне не нравится сейчас в большей степени? Мне не нравится, что я очень быстро рулем, как бы, видишь, ее прям хуя-хуя. Мне кажется, если попытаться помедленнее рулить... Да. Вот по левой стороне можно ехать, там снег нормально. Во, вот, и вообще красава, чувак. Понял, да? Ты фишку главное просек. И вот так потренироваться будешь, блядь, на большой амплитуде прям ебашить. Вот там охуел. Они все шутили. Влад, вот сейчас ты его обогнал. Не, я думал, они не все уехали. А Ларин тоже есть. Все обоссались. Великий дрифтер Роман. Да! Бля, еле от столба ушел нахуй. Давай останавливайся. Ай, беда! Ай, блядь, бабанч был, блядь! Ой, блядь, пиздец, я походу не успел заснять его. Вот это, блядь, было пиздец! Oh, my God.
Вот это, блин! Если пиздец крутые, я тебе говорю. Нормально, целое там? В снег или об бордюр? Нет, вот бордюр ударилось, прям видно. Бордюр были. Бордюр ударилось, но она мягко ударилась, не сильно, согласись. Нажми аварийку, Роман. Ну, а драники не сказали. След, блядь. Нет, тут не было бордюра. Так я и думал, что сейчас стоп, нахуй. Блядь, пиздец, прям в него. Бля, не было удара в бордюр, ты на него заехал. Я, блядь, заорал такой, думаю, блядь, стоп! Думаю, сейчас бордюр чуть-чуть молодец. Не, они ледяные все, да. Уже уебаны, так что... Вон там только так, мы прошли днищем, блядь. Ты-то думаю, нахуйня, сейчас бордюр цепанем, остановимся. Да, я вот посмотрю! Да! А Вадик даже говорил, блядь, не его, он раз! Я только смотрю один столб, второй, блядь. Не, ну знаешь, как красиво? Ну зачем там такие диалоги? Ой, Блин.